Что с машиной? Сигнализация Starline. Охрана включена. Двери закрыты. Капот закрыт. Багажник закрыт. Зажигание выключено. Двигатель остановлен. Алиса, запусти двигатель. Сигнализация Starline. Команда отправлена. Привет, меня зовут Алиса. Я живу внутри этого автомобиля. Автомобиль снят с охраны. Алиса, включи музыку. Включаю. Друзья, всем привет! Меня зовут Андрей Михайлович. И это мой автомобиль Volkswagen Golf 5-го поколения 2005 года выпуска. Что же в нем интересного? Интересного в нем в том, что в нем живет Алиса. В автомобиль встроена сигнализация Starline, которая может управляться голосовым помощником Алисы. И сейчас я вам это покажу. Ключи у меня в руке. Алиса, запусти двигатель. Сигнализация Starline. Команда отправлена. Вам еще нужна моя помощь? Алиса, заглуши двигатель. Сигнализация Starline. Команда отправлена. Могу еще чем-то помочь? Алиса, поставь на охрану. Сигнализация Starline. Охрана включена. Команда отправлена. Вам еще нужна моя помощь? А еще можно завести машину при помощи смартфона. Если сработает датчик удара, Сработал датчик удара. Отправила сообщение хозяину. Включаю видеорегистратор. Тревога в режиме охраны. Наберите 0. да, в ТикТоке я известен как Яндекс.Мен. У меня там более 90 тысяч подписчиков. Но на данном этапе он немножечко заблокировал. Невозможно выкладывать видео. Ну, вы можете посмотреть старые видео про умный дом. Как только появится возможность выкладывать видео, это будет, скорее всего, видео про Алиса Мобиль. Вот. И вы можете насладиться этими роликами не только в Ютубе, еще где-то ВКонтакте, но и в ТикТоке. Ну, начнем с того, что у меня в моем жилище я построил умный дом. Так. И все открывается, включается дома у меня при помощи Алисы голосом, также кучу датчиков и все остальное. Я так подумал и решил, если есть у меня умный дом, почему бы мне не сделать и умную машину и не засунуть сюда Алису. Для этого мне понадобилась сигнализация, вот, которая может это делать. Я установил сигнализацию Starline S96 версии 2. Вот. И, соответственно, научил, чтобы Алиса управляла моим автомобилем. Была идея еще внедрить сюда Яндекс.Авто магнитолу, но так не получилось ее установить. Я обращался к многим электрикам. Дело в том, что она не видит по коншине и не может управлять там мультируль, там камера, ну все, что связано с коншиной. Вот. Поэтому от этой идеи я ухожу и
И в ближайшее время будет установлена новая магнитола на андроиде, где там будет также Алиса. Ну, к сожалению, она не сможет управлять теми функциями, которые может Яндекс.Авто, но зато Алиса будет внутри этой машины. Также еще Алиса будет управлять светом, то есть свет будет включаться. Я установил специальный клаксон говорящий, и теперь, если там нажать на закрытие машины, Алиса говорит: охрана включена. Если ее снять с охраны, соответственно, говорит то же самое, назад сдаешь. В общем, дополнение к сигнализации, говорящая сигнализация. Ну, вообще, это будет масштабный проект под названием Алиса Мобиль. Вот. Все, кому интересно, можете присоединяться. И у меня есть такая мечта поехать на фестиваль в Бакбург, в Москву, и представить этот автомобиль именно на этом фестивале. В планах сделать этот автомобиль громким, вот, чтобы звучала музыка, Яндекс.Музыка, вот, и чтобы любой человек мог поговорить с этим автомобилем. То есть здесь будет внедрена Яндекс-станция, и ты подошел, спросил там: Алиса, привет, и она тебе ответила. Эта машина, я на ней езжу уже более 10 лет. Это любимый мой автомобиль. Мы с ним пережили многое, и огонь и воду. И на данном этапе именно на этом автомобиле, ну, надо жить в ногу со временем. Наш безумный век технологий, и все те новшества, которые появляются, надо их развивать, надо в них вникать, потому что в современном мире без технологий жить уже нельзя. Следите за этим проектом. Я думаю, что он будет жить, развиваться. Когда я строил умный дом, мне задали вопрос, что будет дальше. А дальше будет Алиса Мобиль.